Привет, Самара Гис. Сколько света вам в душе не льется, вы темны, а я стар и устал. Заберу бесполезное солнце, видно, зря я его только давал. Этот мир оказался ошибкой. Я исправлю ее, может быть. Вдруг послышалось: деда, а рыбки? Как без света мне рыбок кормить? Оказалось, что это мальчонка. На щеках его бусинки слез. Он застенчивым голосом звонким вдруг такие слова произнес, что услышать старик и не чаял. «Не бери, наше солнышко, дед! Я за рыбок один отвечаю. Я могу. Я большой. Мне 7 лет». В этот миг словно солнце улыбка озарила лицо старика. У него, понимаешь ли, рыбки. Ладно, рыбки, живите пока.